В течение недели каждый день мы топили нашу отопительную печь. Пришло время ее почистить. У этой печи есть колосник снизу и есть зольный ящик. Но если мы посмотрим вот, через колосник, сколько у нас провалилось золы, понятное дело, что вся зола здесь не оказалась. И в любом случае большую часть золы, которая осталась после горения, нам нужно убирать самым простым способом. У нас есть совок и у нас есть кочерга. И с помощью этих двух предметов вы нагребаете золу в совок и чистите эту печку дочисто. Какое-то количество золы внутри печи можно оставить. Это только положительно скажется на горении.